друзья, девчонки, подписчики. Я, конечно, в этом году не собиралась больше снимать, но вот чего-то сегодня выходной, у меня последний выходной, я проснулась и решила, что все-таки сниму я небольшой такой репортаж, вернее, как репортаж, монолог. Хотела я закончить до Нового года, осталось несколько дней, да, и хотела закончить вот этот вот участок, но, видимо, мне не удастся это сделать. На заднем фоне. Мусик, ты где? У меня на заднем фоне бегает кошка. Мусенька, иди ко мне, мой котик. Иди ко мне, моя девочка, прыгай. Прыгай. Ну, понятно, все, зависло. Так, хотела я до Нового года закончить вот этот участок. У меня один день остался. Я не знаю, сколько здесь. Еще осталось несколько цветов. Один цвет 1700. Второй цвет еще сколько-то там. Видно я, что, конечно, не избыточная вот эта моя мечта. Хотела в итоге вам показать сегодня уже вышитую полностью вот эту работу, но не судьба. Сегодня я проснулась, скорее попила чайку и села вышивать, в надежде, что все-таки я успею это сделать, но мечты мои не сбывшиеся. Вот. Вот такая у меня получилась импровизированная елка. В этом году я не собиралась покупать ни елку, ни искусственную, ни настоящую. Купила несколько лапок с шишечками. Стоит она у нас около метро, продавалась 150 рублей. Украсила я, соответственно, своими игрушками вышивальными, которыми из 5 у меня осталось 2. Наверху какая-то типа звезда, какая-то космическая. Вот, здесь на основании у меня банка с водой. Ее я обмотала вот такой штукой. Она называется «Черти что» и сбоку бантик. Это у меня накладка на свадебное платье было сзади. Не знаю, как называется, уже, честно говоря, не помню. На платье сзади одевалась вот эта штуковина, и был такой шлейф. Бант был на уровне талии. Первое, что мне попалось в моем ящике хранительном. В общем, вот такая у меня импровизированная штука теперь стоит дома. Но глаз радует, в общем-то, и мне норм. Так, по-современному скажем, мне норм. Так, кто-то ко мне пришел, видимо, помогать. Чьи-то лапки. Масенька, чьи лапки ходят по мне? Моя помощница пришла, наблюдает за мной. Если бы еще помогала вышить, вообще была бы бесценная кошечка. Ну, в общем, попила чайку, села быстренько вышивать. В раковине стоит посуда. Пылесос требует внимания к себе, потому что я, как и говорила в прежнем видео, что я очень много работала в декабре. И у меня небольшой тут, конечно, дом-бардачок. В прошлом видео также я показывала, что пришли ко мне вот такие накладки, и они мне четко подошли, девчонки, я ими очень довольна, и даже одела вот на этот палец. Вот этот пальчик у меня сломан, я его тоже постоянно подпираю снизу иглу наверх, когда вывожу вот этим местом. Очень удобно. И одела даже на указательный палец тоже накладку, потому что когда я сверху вниз протыкаю иглу, внизу у меня рука левая, я бывает, что тыкаю иголкой, иголки у меня острые, 26 гамма, и бывает попадаю в палец. И у меня вот здесь, конечно, уже такие точечки есть от иглы, поэтому решила вот одеть тоже вот эту накладку. В общем, я довольна. На ногти мои не смотрите, они такие рабочие вышивальные, и некогда, короче, в общем, с ними заниматься. Вот такая вот у меня закат в травах. Замечу, что эту картину я не видела, чтобы кто-то вышивал. Надеюсь, что я буду первой, но на Химере на сайте есть такая у них штука проходит, что при первом отшиве дают 3 схемы в подарок, можно выбрать и, в принципе, вышивать дальше. Но я, девчонки, не смогла чего-то выбрать себе какое-то еще
схему, потому что у них неплохие сюжеты, неплохие разработки, но вот этот фильтр, как Накитана сказала Анечка, действительно, я с ней соглашусь, я все думала, почему вот это вот дерево, да, оно выглядит как вот, ну не знаю, вот даже если дальше посмотреть, оно вот такое, как нечеткое, да, четких прорисовок нету, как будто оно немножко расплывчатое такое. И действительно, как Анюта сказала, как будто фильтр наложен на картину. И я не смогла выбрать, что бы я хотела еще вышить от Химеры. Единственное, может быть, у них есть пейзаж один, он более с четкой прорисовкой, но посмотрю, нужен он мне или не нужен. Есть еще множество других вышивальных фирм, такие как СТ, да, которые много пользуются спросом. Единственное, что меня пугает, это то, что многие пишут, что кладут они канву гамма. Совершенно не такую, как было заявлено в наборе, да, хорошего качества от Свейгард. В общем-то, не знаю, в общем, посмотрю. Но, может быть, я закажу у СТ только схему, а канву и нитки я буду заказывать отдельно, но на представленный, конечно, репертуар картин, где они предоставляют только схему, не весь ассортимент, нужно выбирать, вот. То есть то, что мне нравится, у них идет в комплекте, отдельно схема не поставляется. Ну, в общем, посмотрите, вот так вот у меня получается. Если сегодня в течение дня удастся еще повышивать, потому что, как я говорила, уборка меня ждет. Вот эта вот морда, которая здесь улеглась, требует гуляшек. Да, она любит гуляш. Знаете, чем я кормлю? Мусь, чем мы тебя кормим? Помнишь, как фирма-то называется? Фирма называется Роял Канин. Она любит гуляш, соус или желе. Пошла ко мне. Мусик, ты как змейка. Твое место занято, да? Ну иди ложись, я подвину. Иди, ложись. В общем, нужно сходить в магазин ей еду, потому что она уже заканчивается. Впереди у меня 2 рабочих дня. И далее будет уже Новый год. Мусь, передай привет. Ингрид. Передай привет. Передай. Опять у тебя глазки текут, Мусь. Помой глазки свои, помой, мой хороший, помой. Она когда кушает, у нее постоянно текут глаза. Это такая особенность этой породы. Все хорошо, диванная кошка, ничего не грызет, ничего не ломает. Даже есть у меня, ну, да, наверху цветы, конечно, но даже внизу у меня стоят цветы, и тем не менее она ничего не роет, ничего не откусывает. Равнодушно к земле в горшках, да, Мойсь, ну дай тебя помучить-то, ну дай тебя помучить, фиг помучаешь ее еще. Хотела посидеть еще повышивать, но позвонила соседка, я рассказывала, что у меня есть девочка, с которой мы вместе ходим гулять, вот. Представляете, перед Новым годом она упала, сейчас ее привезли с работы в травму. Вернее, привезли с работы в травму, и с травмы забрали, привезли домой. Попросила меня сходить в аптеку, вот, за какими-то лекарствами. В общем, повышивать еще побольше у меня не получается. Сейчас побегу за кормом, и заодно зайду в аптеку, посмотрю, что ей нужно. Вот, представляете, такой подарок на Новый год. Девчонки, она еще успела сделать дома такой, как называется, камин. Такой камин. И вот если она позволит, когда я зайду, хочу его снять и показать вам. На улице сильный ветрище. В общем, пока я иду, решила рассказать. Я тут на днях... У меня заболела нога. Маша, кстати, упала. Вот иду в аптеку ей за лекарством, и заодно за кормом. Я тут на днях поехала на работу. У меня
немножко болела нога, приехала на работу, я просто к обеду на нее не могла ступить. На следующий день я записалась к ортопеду, к хирургу, попала на прием, он мне выписал, ну, сказал, что ничего страшного, сделали, конечно, снимки, ничего не сломано, но, вы знаете, просто ни с того, ни с сего, все было в порядке. И получается, что, оказывается, мне нужны ортопедические стельки, потому что периодически боль может отдаваться и в ноге, и в колене, и в спине. Но вы знаете, что меня удивило? Этот доктор, ну, такой молодой человек, он приехал, кстати, из Сирии, подарил мне новогоднего Деда Мороза, знаете, в такой колбочке, и там еще снежинки летают. У меня никогда такой не было игрушки, но мне очень хотелось. Она продается в Фикс-прайсе, там копейки. Но, тем не менее, ее я себе не покупала, и никто мне ее не дарил. И вот я была очень удивлена, когда он мне подарил эту игрушку. Я не знаю, за какие такие заслуги. Может быть, за такую веселую жизненную позицию. У людей на стеклах машин наледь. У моей Маши, соседки, нога, не знаю, в гипсе, не в гипсе, но перебинтована. Она, оказывается, упала. Она работает детским психологом напротив дома. Ой, какие воробушки веселые. Веселая елочка во дворе. Мне нравится, когда люди сплачиваются, или же это делает управляющая компания и ставит в доме такую красоту для людей. Где-то здесь должен быть зоомагазин. Ага, а вот и он. Около нашего дома гуляш продается, пакетик 70 рублей. Они недавно открылись, там метр на метр. Метр на метр помещения. Здравствуйте. Здравствуйте. Так, нужно немножко пройти, а дальше будет... Ага. А вот то, что мне нужно. Есть разница. Так, для стерилизованных как раз то, что мне надо. И вот эти вот тоже. Так, что-то... Какая красота. А где еще? Вот искусственная овчина, он так выглядит. А, это на батарею, да? Да. А, и вот этот вот, ага. Кстати, она у меня спит под батареей на пуфике. Ага. Слушайте, ну вот это вообще прелесть. Это просто вообще красота. Ну, тапочек. Но не для моей кошки. Просто прелесть. Да. В середине вырезается круглое отверстие, и туда вставляется помпон. Не резать, не клеить, ничего. Ага, птичка из бумажки, да, вот так вот все. Твердый картон. Слушайте, здорово. И шикарные такие птички. Да, вы знаете, а я бы не заметила, если бы это вот вы не сказали. Какая красота. Девчонки, берите на вооружение, как можно украсить свой дом. На работе можно, вообще классно. Очень красиво. Вот. А это мне подарок. Вот. Как постоянному покупателю. Сделаю птичку, и у меня будет вот такая композиция. Девчонки, я зашла к Маше, к моей соседке. Хочу вам показать украшенную ее комнату, ее игрушечки. Вот посмотрите вот на таких оленей. Куплены они были в Окее еще в прошлом году. Здесь у нас вот такая композиция веселая из двух друзей, которые идут в гости. В руках они несут подарочки. Здесь у нас саночки. А сейчас самое интересное. Поющие втулки. Смотрим, смотрим сюда. Наводим, наводим. Догадайтесь, из чего они сделаны? Правильно, из втулок от туалетной бумаги. Идея была взята из интернета. Делается все это легко и просто. Шапочки. От чего, кстати, шапочки? Шапочки сделаны. Просто ткань и бумага. И смотрите, какая прелесть.
В общем, идея клевая. Также хочу вам показать, как Мария украсила свою новогоднюю елку. Здесь у нее стоят подарочки с коробочки какие-то. Это у нас Дед Мороз. Прошу заметить, что это не Санта-Клаус. Вот он несет детишкам подарки. Итак, смотрите, елочка. Стоит она на постаменте. Вот такая вот елочка красивая, искусственная. Наверху у нас, как обычно, как она называется? Шпиль, точно, шпиль. Так. А теперь посмотрите, какой Мария сделала камин своими руками. Новогодний, с игрушками. Тут даже огоньки горят. Так, тут у нас не для детей. Для детей вот эта часть. Здесь у нас снеговички. Кстати, Мария, где ты их взяла? В прошлом году я покупала в ленте. Ага, в ленте. Вот такие веселенькие. Так, ну и смотрите, самое интересное это камин. Сейчас я вам его покажу поближе. Так. Сделан он был специально к Новому году. Так. Так, Мария, рассказывайте, из чего он сделан, из чего вот вообще вот это что? Это пластик или что это? Это пенопластовая плита, скуплена в Леруа за 90 рублей. То есть на самом деле все это достаточно дешево и легко. Вся конструкция это пенопласт. Соединен он между собой двухсторонним скотчем и сверху заклеен обоями. Обои в Леруа Мерлен 100 рублей рулон. Отлично. Сверху вот это вот обои. Кстати, я тоже видела, есть такие, по-моему, красного еще цвета, как под кирпич, а есть беленькие. Вот беленькие для новогодней идеи такой вообще самое то. Так, а это что такое? Это типа очаг, типа, ну понятно, вот Да, это вот что? Это вот камушки что? из фикс-прайса. Ой, как клево. Единственное, что приходилось покупать несколько наборов, чтобы выбрать именно коричневый цвет. В наборе они разного цвета. Синенькие, беленькие, желтенькие. Слушайте, Свечки ну, клево. куплены в ленте. Это светодиодные свечи, они на батарейках. Вот эта стеклянная панелька Да, куплена вот это в Леруа. Вот это, ага. Но она подороже. Но она была куплена в прошлом году и оставалась, поэтому она пошла в дело в этом году. Ага. У Марии сделан фартук кухонный, вот как раз вот из таких вот штучек из Леруа, и остаточек использовался для камина. Короче, девчонки, ничего не выкидывайте, когда что-то делаете, всегда в быту может все пригодиться. Да, носочки здесь новогодние. Носочки куплены в Леруа Мерлен, 90 рублей одна штучка. О, вообще, практически даром. А там, кстати, лежит подарочек. Там какой-то Там сюрпризик. какой-то кругляшочек. В общем, клево вообще, здорово. Так, домик знакомый. Домик в прошлом году куплен в фикс-прайсе. Сейчас они тоже в фикс-прайсе есть. Поэтому, в принципе, их можно найти. Такой пряничный домик, он тоже на подсветке, светодиодный, есть подсветочка. Так, отлично. Саночки куплены в этом году в ленте, 150 рублей. О, вообще клево. Вот так вот можно понабрать, не задорого, так скажем, понабрать всего и вот так вот украсить себе комнату. Вот это мое любимое. Вот это я Снежный люблю. шарик это фикс-прайс, 77 рублей. 77. Рядышком герои это две фигурки, 150 рублей, тоже лента. Угу. Какая прелесть вообще, девчонки. Ну, в общем, смотрите. Так, а сколько времени заняло вот это вот все дело? Выпиливание, это же нужно пенопласт выпилить, да? Да, пенопласт, но я решила сэкономить время и чистоту в доме, поэтому пенопласт мне резали в Леруа. Ага. Это достаточно быстро, удобно, практично. В принципе, я его склеила все вместе, но за 2 часа. О, вообще супер. Короче, пару часов вечера и все готово, девчонки. Вдохновляемся идеей и Да. повторяем.